Мы действительно top of mind, мы самые большие в сегменте DIY в ритейле. Слушай, 112 гипермаркетов, плюс дарксторы, склады и так далее, и так далее. У нас было понимание, через что мы завоюем рынок. Вот мы этого плана, у нас был план, и мы его придерживались. План очень простой был. Мы сказали, что мы верим, что людям в стране, во-первых, нужны хорошие цены. Людям в стране нужен хороший опыт покупательский в теплом помещении, светлом помещении, с нормальным мерчендайзингом, с нормальной выкладкой товара. Ну и это сработало. Плюс мы действительно, мы на самом деле по-честному серьезно вкладываемся в команды в магазинах. Прям это вот там не ради красного словца, мы правда в это верим и в это много инвестируем. Что это значит? Это значит, что Зарплаты там не вы платите случайные больше? люди. Нет, это значит, что там не случайные люди.